Бабочки порхают, птички поют. Русский лес, берез листва, пение птиц и тишина. Зов ветров и ширь полей лучше не найти, поверь. А что, идея? А давайте-ка и вправду на этой поляне разобьем наш лагерь. Пацаны, пошли резать борошно. Девочки, а вы разберитесь с обеда. Давайте разведем большой костер. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Здорово разгорелся такая. Девушки, вы хоть спели вы, что ли? Вот догонят друг ребят, но когда же с ним шалят, станет он тогда врагом и зажжет он все кругом. Не играй в костром лесу, будь внимателен к нему, прежде чем зажечь его, сделай яму тройником. Что-то огонь наш с тобой глядит, потухнет. Воросту маловато. Давайте еще принесем. Кто это стонет так жалобно? Тебе какое дело? Ты вообще кто такой? Я ветерок, а ты кто? Ах, ветерок, помоги мне, пожалуйста. Я всеми забыт и заброшенный, и злой вдалой припорошенный. Как мне жалко тебя, уголек. И представь, никому не вдомек, как я голоден, как одинок, как озябнет, как тяжко болею. Что с тобой? Не видишь? Я тлею. Ты бы очень помог мне, родной ветерок, если дал бы взаймы мне соломы. Ну что? Ха-ха-ха, я уж было погас, я уж было подох, но на счастье попался мне этот лоток. Эй, братва, скорей сюда! А не игрушки мы, Не для потехи мы, а уголечки мы. а головешки мы. Мы беды натворим, Мы хлеба подпалим, подпалим, а леса под ножом, под ножом. Эй, братва, быстрее давай, лес скорее поджигай. А ну-ка, сестрички-искорки, скорее к нам на подмогу. Пылает лес, бушует жар. Природу охватил пожар. Пожарные на помощь, мы вызываем 01. Звучит сигнал, тревожно он позвал, с огнем сразиться и с бедой, чтоб черный лес не стал. Хотя в дыму не видно солнца, и очень трудно нам дышать. Вперед идут отважно огнеборцы, чтоб лес и жизнь свою, чтоб защищать. Идут они тебя, чтоб защищать. Угольки, а ну-ка стой! Ишь устроили разбой, ведь пожар в лесу беда. Лес горит, тогда дотла. Много бед пожар наделал. Кто виновник? Кто все сделал?
Это мы в лесу костер зажгли. Посидели и пошли, а огонь не потушили. Про него мы и забыли. Всем давно понять пора. Детям спички не игра. Пусть и взрослым будет ясно. Что с огнем шутить опасно. Утром, вечером и днем. Осторожен будь с огнем. Желаю